Хочешь поддевытить? Вот в такой картинке зеленый, да? Да, примерно. А что а не верит? А что не верит, Это зелёнка пришла. Вот эту вот, да? это же не то, что вот так вот просто с бухты барахта начинают валить. Пошла с кого-то блок поставлен, информация, что там атакуют, это какая-то пошла стрелка дня. Ну их сразу накрывают, они все же пристрельные, координаты есть начинаю сразу туда накрывать, да и все. шахрена хрен знает, с чего они там. Блок, блок постоит послабее, у нас тут, серьезно. А у них-то послабее есть. Тихо! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот это где-то, блядь, Это они там полны, да? Это рядом. Нет, это наш. Искушка была с той стороны, видели? Ну, то есть, приезжает, например, моно Приезжает в жилой квартал. Стреляет она. Мы, допустим, не умеем, не можем ответить. А если, например, она заезжает в промзону, мы знаем промзону, ну, карты есть. И тут уже только вот, главное ее засечь быстро, она передвигается. Там наши блокпосты, то есть с той стороны постоянно идут попытки прорыва блокпостов в ту сторону. Mm. Вот, и где-то они километров mm. 16 mm. ложатся. 3А, 3Б где-то там. Это вообще это даль, это вообще вот там вот. А блокпосты дают целеуказания, да, или как? Ну конечно, но они говорят, нас обстреливают, там нас убивают, помогайте. Говорим, хорошо, сейчас поможем. Вот. Ну это как бы наши же блокпосты в основном они вне городов. То есть мы же город окружены. Если идет попытка прорыва техники там. Или, например, идет обстрел блокпоста э, Минометами вражескими. С ней говорят, помогайте, говорят, там квадрат. Благородная война с покочками. Благородная война с мерзавцами. Вообще война, война не бывает, но она в основном всегда грязная, конечно. Но в данном случае мы выполняем, ну как бы воюем на своей территории. фактически наше мирное население заложниками Кто еще не успел уехать. Левее. Левее, да, максимум. Левее. Левее.

Наблюдаю, наблюдаю. Я принял. Я принял. Пока цвету стоп. Пока в режиме онлайн. Слушай, взять этого лесного массива идется обстрел, да? Да. И мы подсвечим, под чтобы его увидеть и накрыть, правильно? вообще увидеть для начала